Жила-была маленькая львица по имени Лея. Она жила вместе со своей семьей на просторной саванне. Лея была любопытной и веселой, но у нее был один большой страх: она боялась загадочного леса, который располагался за пределами саванны. Лес был полон густых деревьев, темных тропинок и непонятных звуков. Лея слышала истории от старших львов о том, что в лесу обитают опасные существа и там скрываются мистические тайны. Из-за этого Лея всегда избегала приближаться к лесу и редко выходила за пределы саванны. Однако, однажды Лея услышала слабые крики о помощи, доносящиеся из глубины леса. Ее сердце заполнилось состраданием, и она решила, что не может оставить существо в беде. Она поняла, что для того, чтобы помочь, ей нужно преодолеть свой страх. Сердитым рыком Лея уговаривала себя быть смелой и не давать страху победить ее. Она медленно и аккуратно проникала в лес, следуя за звуками. Каждый шаг был наполнен страхом, но Лея продолжала идти вперед. По мере продвижения глубже в лес, Лея обнаружила маленького слона, который запутался в лианах. Она смело подошла к нему и начала развязывать узлы, освобождая его. Слон был очень благодарен, и вместе они нашли дорогу назад в безопасность. Когда Лея вернулась на саванну, все животные, включая ее семью, восхитительно смотрели на нее. Они увидели в ней смелость и мужество, которые помогли ей преодолеть страх и помочь другому существу. История о маленькой львице Лее нас учит, что смелость и преодоление страхов помогают нам преодолеть препятствия и оказать помощь другим, даже когда это кажется сложным или страшным.